стеллаж со встраиваемой трековой системой. То есть сюда можно такие маленькие светильники сделать и световые линии. С двух сторон вставляем те светильники, которые хотим. Также можно сделать вот подвесные светильники. Есть USB разъем. Можно ставить верхнюю часть и боковую. Это безопасно для ребенка, что мы можем ставить палец и нас не ударит током. Но при этом светильники будут гореть.